команда наша соснована 8 лет назад, где-то так. Тоже собрались так ребята, как и мы. Все свои, все местные, никого легионеров не было никогда у нас, в принципе. Вот. Тоже так на энтузиазме собрались, построили, построили сами поле. Вот, начали играть, потом мы решили сыграть с ними, попросились к ним в команду. Они говорят, мы не будем там обстоятельства менялись, не будем играть. И мы решили заявить свою уже личную команду. У нас Максимальный возраст в команде 26 лет, поэтому нету таких футболистов опытных, кто играл где-то на район, область или так. Ну, начали первый год у нас одна победа была в США, Дергачевская. Так, радость такая была. Вот. Потом второй сезон уже как-то более-менее поднялись уже мы. Даже, а нет, все-таки последнее место мы тоже заняли, да. Вот. Но в этом году стараемся хотим попасть в десятку. Состав у нас тот же с самого начала, как и те же играют до сих пор. Вот. Поэтому пытаемся всеми силами выигрывать, но когда получается, когда нет. Вот. Спонсора у нас нету, тренеров тоже нету. Выиграли в начале открытия, кубок открытия. Вот это было что-то у нас феноменальное, так как у нас там играют и Маниловка, и Перечная, и Протопоповка. Было очень сложно, но это было что-то, на самом деле, не знаю, как это выразить. Фортуна, игра предыдущая, да, была такая у нас уже напряженная, 3-3. Вряд ли кто-то ожидал такой результат, потому что это была очень сильная игра, очень старались все. Спасибо Фортуне, игра была очень хорошая, честная, отсудили, отыграли все честно, аккуратно, красиво, хорошо, но по пенальти. Это уже больше, наверное, судьба, а не профессионализм. Вот, поэтому так вот не вышло у нас выиграть. Но сегодня будем стараться. Прошлый матч у нас был на кубок с «Дуречным кутом». Так уж сложилось. Вылезла наша главная проблема нашей команды. Это мы не всегда можем собраться полной командой. Пришлось играть с полевым игроком в воротах. Приехал всего 11 человек. Ну, матч был очень тяжелый. Дуречный кут. Хорошо себя показал, хоть и в чемпионате они команда ближе к аутсайдерам, но дала нам бой. Ну, мы чуть-чуть были расхлебаны, но вымучили эту победу. Это самое главное. Я а думаю, как вот вы, защитник, забили два гола? Ну, так сложилась ситуация. Мне пришлось играть чуть-чуть выше, чем обычно. Ну, наш тренер Юрий Владимирович Дудник требует, чтобы забивали все, оборонялись все. Мяч на ногу попал, залетело два. Возможно это последние голы в чемпионате мои. Ну, хорошо, что помог команде этими двумя голами. Да, в этой игре опять же мы играем с дворечным кутом. Я думаю, мы покажем, что прошлая игра это была случайность. Я думаю, шансовых у них нет никаких. Ну, главное получить удовольствие от игры. Счет не важен, главное три очка. У нас весь чемпионат впереди. Выйдем на поле, разберемся. <свист> Я не знаю, мы хотим хотя бы в ничейку сыграть, потому что очень хочется выиграть. Ну, выиграть вряд ли у нас удастся. Хотя все настроены, все настроены на победу, всем хочется побеждать. Ну, думаю, ничего постараемся сделать. Ну, я считаю, что в этом году фавориты все-таки это Безрукий, Факел и Мануиловка. Вот сегодня, мне кажется, решится, кто будет чемпионом все же, потому что сегодня играют без руки Факел, Вот такая серьезная игра. Ну, хотя Мануиловка тоже очень крепкий у них состав. Даже не знаю, что сказать. Вот три таких лидера в этом году, мне кажется, так. У нас есть тренировки, мы сейчас тренируемся дважды в неделю, вторник, четверг. Всем желающим приходите, вот и не знаю, тренера надо какого-то, чтобы рассказал что-то как делать. На самом деле у нас в команде футболистов, тех, кто занимались где-то там, где-то играли, нету. Поэтому у нас так дворовая команда. Мы играли, у нас Кубак Совета есть, там мы играем каждый год 9 мая. И на День села говорил, хотим хотя бы в десяточку попасть, было бы очень интересно. Но как, как будет, так будет, как получится еще точно сказать ничего не могу.